Принято считать, что уборка – это тяжелая, но необходимая работа. Конечно, содержать дом в чистоте необходимо, но совсем не обязательно тратить на это свои силы и свободное время. Уже давно появились автоматические роботы-уборщики, которые способны самостоятельно убирать помещения. Расскажу о роботе-пылесосе RoboSos XR510D от компании CityTech. Управлять им можно двумя способами. Первый способ, который никого не оставит равнодушным – пульт дистанционного управления. Управлять роботом можно, не вставая с дивана. Второй способ управления с приборной панели пылесоса. Кнопки на приборной панели повторяют кнопки на пульте дистанционного управления. Это контейнер для пыли. В нем собирается весь мусор. RoboSos XR510D всасывает воздух вместе с пылью и грязью. Специальный съемный фильтр в пылесборнике удаляет из воздуха мельчайшую грязь, пыль и пылевых клещей. Пылесос оснащен сразу 3 щетками. 2 центральными, ворсовые, скребковые, и 1 боковой. Это выгодно отличает эту модель от аналогов. Именно за счет того, что эта модель собирает мусор не только методом всасывания, но и с помощью активного вращения турбощеток, этот робот значительно тише обычных домашних пылесосов. Робот-пылесос от компании CityTech может производить не только сухую, но и влажную уборку. В комплекте для этого есть специальная панель. Моющую салфетку нужно смочить и присоединить к нижней части корпуса. Еще одно выгодное отличие от моделей аналогов – вместо традиционного подвижного бампера для определения препятствий, этот пылесос имеет уникальный прорезиненный бампер, который гарантированно оберегает мебель от царапин. В комплекте подробная инструкция на русском языке, гарантия 1 год, сам робот-пылесос XR510D, пульт дистанционного управления, док-станция, сетевой адаптер, виртуальная стена, модуль влажной уборки и сменная салфетка для него, щетка для чистки устройства, сменная боковая щетка, фильтр и аккумулятор. Посмотрим на робот-пылесос в работе. Высота корпуса очень небольшая, поэтому робот сможет убраться в самых труднодоступных местах, чего сложно добиться при уборке шваброй или обычным пылесосом. Стильный функциональный дизайн позволяет пылесосу удачно вписаться в любой интерьер. Кроме того, в этой модели предусмотрена удобная ручка для переноски. Время автономной работы до 90 минут. Это позволяет с легкостью убрать 3-комнатную квартиру с любой планировкой и расстановкой мебели. При этом робот-пылесос от компании CityTech работает тише большинства других моделей и прекрасно ладит с домашними животными.